Починаємо майстер клас у компанії ось таких чудових зайців, які до нас принесла наша майстриня Олена Горбунова. Олена, вітаю вас! Здравствуйте! Чудова компанія у мене сьогодні. Спасибо. Ось такі гарні ляльки. Розкажіть, що сьогодні будемо робити. Може, ляльки... такого зайчика? Ні, ляльки, які вже готуються к празднику Халовіна, і ми теж будемо з вами готуватися. Я розкажу вам, як очень просто, без особих затрат. быстро и без навыков можно приготовить, можно сделать очень милые тыквочки вот такие. И покажу, как это делать. Угу. Нами можно декоровать будь что, покласть на подвеконье, подаровать, так? Ну, думаю, да. Тоже ваша фантазия, как хотите, куда э, украшайте. Очень мило, красиво и как раз к празднику. Для начала нам понадобится любое клапчик ткани или по подобию как тыквочки можно взять такой бархат или велюр потому что он переливается и очень красиво смотрится в композиции с фатином и различным декором мы возьмем с вами держите, Даша, мешковина вот а я беру велюровую для начала возьмем любой круглый предмет прикладываете к ткани обводите и вырезаете. От того какой размер зависит этот круглый предмет. Далее нужно по кругу обшить, как бы стянуть ткань, чтобы внутрь можно было наполнить таким наполнителем, как холофайбер. Про него вы уже слышали не раз, разговаривали, что очень хороший наполнитель. Он как синтетический, пружинится и хорошо держит форму. Вот держите, Дашенька. Да. Яким швом потрібно зшивати нашу тикву? По кругу зшиваємо швом вперед іголкою. Це дуже просто, всі, всі знають, всі вміють його робити. Беремо і по кругу зшиваємо ось так. Тобто просто ми збираємо? Так, да, збираємо, призборюємо. Чи важливо, якого кольору ми беремо нитку, а якого кольору в нас тканина? Ні, це не важливо. Це это... как задумать ваш, вашу тыквочку, каким, каким цветом. Ну, конечно, наверное, если классические уже брать в классическом исполнении, то это оранжевые оттенки, можно в каких-то темных пастельных тонах. А в принципе, мы фантазуем. Да. Лучше всего, конечно, не просто присборить, наполнить, а еще и начинать как-то украшать. Это уже зависит от ваших возможностей, фантазии и, наверное, как в наличии, что какие у вас имеются декоративные элементы. Вот, и для начала так очень просто, быстро собираем. Так, сколько сантиметров, миллиметров даже мы да, должны отступить от краю? края? Совсем Можно где-то, да, где да что пол сантиметра, может быть, для того, чтобы у вас потом, когда соберете, ничего не вылазило и опрятно смотрелось. Так, ну, то есть мы на око трошечки отступаем. Да, это все делается на глаз, доступно даже тому, кто наверное, никогда не шил, может быть, и хочет как-то к этому празднику. Навчитесь. Да, хотя, наверное, это у нас не то, что праздник, а просто повод, может быть. Так подаровать Да, или украсить оселем, ваш дом. Так. приемный подарунок например, коллезия по работе. Наверное. В день, Потому так. что некоторые даже людям, может, и не знают о существовании этого праздника. Он у нас не настолько популярен, как, наверное, в США, к примеру. Они относятся к нему более серьезно, особенно дети. Это же праздник, когда можно одеться в любого своего любимого героя и ходить по домам собирать конфеты есть сколько хочешь это размалевать обличье до речи дети так вот уже да любят. это повод детям только дай. так и у меня уже вышло уже все в принципе а, ну берите теперь Даша, необходимо понемногу подтягивать угу. и собирать Потребно было сразу подтягивать, так, Можете, так Может, легче. не обязательно. Но я вот сразу, ну, можно и не только не спешить, чтобы нитка не оборвалась. Все-таки а, некоторые ткани достаточно плотные. И могут, может порваться нитка, когда будете стягивать. Так, звичайно, обережненько. Мы собираем наш мешочек. У нас будут маленькие тыквы. Да, я выбрала небольшой размер. Вообще, можно делать, например, как в композиции, когда идет три разных размера, любые диаметры. Можно кружку взять, люци взять, все что угодно. Круглого размера, круглой формы. Прикладывать и фантазировать уже далее, как хотите. Потом их собирать и декорировать. Главное декорування. це, может быть, най такий да? Так? очень творческие. потому что собрать мешочек это просто быстро. Это Все, я просто. тоже готова. Uh -huh. Теперь наполняем. Нитку не обрываем, uh -huh. оставляем для того, чтобы потом сделать такие как бы дольки наши тыквы. Это же нитка. Наполнять нужно в меру плотно потому что если слишком до, до наполнять, то будет не эстетично смотреться и нитка не сможем растянуть. Битва наша будет уже такой твердой. И просто круглой формы. Невозможно будет показать эти ее, как они называются, не знаю, дольки. Зробити схожую на справжнюю, скажем да. так. так. Трошечки набываем. Речі можна після свята використовувати її як прилад для зберігання голок. так, Очень цікаво, красиво і удобний. Дуже креативно, і є куди скласти голки. Ну, я гадаю, що вже досить, так? Так, можна чуть-чуть. Ще, ще, ще. трошки. Не шкодуйте. Хочеться, щоб вона була Буде-буде. Тоді ще трошки. І потихеньку починаємо вже збирати. Так, да, ще собирать. Да, Получше стягнути. Ще у нас буде хвостик. І шляпка даже буде. Як у відьми. Немного возьмем, відьми. Коли тканина така от, як у мене, є така проблема, що голо, що наш вузлик проскакує. Значить, просто ще То раз, до призборити, це нічого страшного. Це буває, mm -hmm. коли ткань, можливо, така тоненька. Кстати, вот мешковина есть, она хоть грубая, но волокна достаточно есть місце у них. Может, может пролететь нитка. Так. Problem. Зафиксировать, когда наполнить. Наполнили и зафиксировали, чтобы наш узелочек не расходился. Так, В принципе, ось так выходит, ось такая. Да, У нас ручками краса. вот так вот приспоришь, угу. помогать. Дальше, очень просто, вот так вот, как крест накрест зафиксировали. Так, сейчас у меня тут невеличка трагедия сталася, снова вузлик вылез, <свист> тоже ничего мы страшного. еще раз сейчас дошиваем. А, так, значит, обогнули ниткой, подтянули, еще раз обогнули, нитку снова подтягиваем фиксируем получается. Сейчас я покажу Даша, что будет. Вот такая как краса уже выходит. Это еще, ну, конечно, может быть, кому-то достаточно, ведь, по-моему, уже даже сейчас очень даже похоже на тыкву, да? Mm -hmm. Еще так ткань по-богатому переливается. Тоже гарно выглядит. Да. Можно еще дальше брать и вот так вот накрыть. Еще несколько шариков. Да, да. И под нитками проводим чтобы они никуда не елозились. Проводим, фиксируем. Okay. Выходит? Так. Отлично. Я уже фиксую. Уже до да, эти все вышло. Сейчас еще трошечка зафиксую нитку и все выйдет. У меня тоже уже последний шар. Тобто для наших глядачів, якщо у вас станется вот такая халепа. Як мене не, все вийти. Ничего страшного? Так, фразики, школе работе. Так, у меня получился уже вот такие. Кстати, чем-то на мандарин, по-моему, очень похоже. Так, особенно, как бы, я был помаранчевый. Да, да. Дальше, когда уже дольки эти сделаны, мы продолжаем наш декор. Будем делать шляпку, как подобные вот эти пиквачки у нас имеют шляпки. А под низом фатин двух разных цветов, но тут уже от фантазии, их можете взять больше. Я взяла два и вот такими, как вермишелькой порезала, полосочками. Вот для более красивого вида. Значит берем фатин, черный к примеру. І будемо робити вже декор до да. нашої тикви. Наприклад, у чорний якийсь яркий цвет можна взяти, наверное, сиреневий. Тож, Олена, поки ви робите шляпку, у мене тут залізвся вузлик, тож нитку потрібно розірвати і зробити заново. Да. Але все ж таки все вийде. Нічого, це это... Потрібно експериментувати. Это так як нитка дуже довга, тому можливо, що что... угу, mm -hmm. буде буде такі Неудача. Это не неудача. Так, тому що ми не хвилюємося, а зробимо все как надо. ще раз. Це досить легко і займає набагато часу, тож можна експериментувати, пробувати. Ще до свята є час. Так, да, кстати, є время, поэтому беріть, пробуйте. От фатин, красиво, яркий, очень ткань така красива, ярка. Берм два кусочки. Черные и сиреневые. Так собираю. Выглядит уже нарядно. Так. Да. И еще раз на полосочки, чтобы была густота. Вот. Ну, выходят такие маленькие прямоугольнички. Прямоугольнички разных цветов. Складываю. И эту вермишельку делаю. И в нас является. Это будет, наверное, Прекраса. я не знаю, может быть, волосы. Нитка все так же остается и мы ее не обрезаем. Продолжаем делать украшение волосы. Этот, эти прямоугольнички сложенные друг на друга присобираем, вот чтобы можно процесс. было их зафиксировать на голове такое. Вот. сразу же нитку да, мы же распределяем выходит у нас тут разные ну, два цвета так немножечко торчал торчало. Такой хвостик пока что в принципе тут все одинаковые стороны если может какая вам более нравится выбрать как для лица сторону сразу же выбрать обличие. да так? чтобы там было например больше волос или меньше вообще как волос, волос у тыквы нету, <свят> это идет уже. она сказкова. <свят> креативность уже, будет. <свят> уже пошла. Да. Так. так, дальше. Так, ось выходит же. Уже Вже гарна она у вас. У меня також выходит, но трошечки повинно. Немножко да, там было халеп. Так, не ничего <свят> страшного, но выходит. Мы закрепили волосы. Хорошенько, чтобы не разошлось теперь можно обрезать для того, чтобы продолжить декорирование, шапочку делать, как у ведьмы. Во mm -hmm, все таки, это у нас Каскова. Да, есть немного. Так, что нам еще осталось сделать? Делаем шляпу mm -hmm. ведьмы. Для этого берем материал фетр. Материал достаточно плотный и очень удобный в шитье, так как он не не осыпается, вырезаем кружочек и такой вот треугольник, но края, один край, немного округляем для того, чтобы когда мы сшили, он был более округлой формы и пришиваем к этому кружочку. Сначала треугольничек складываем, сшиваем и выходит ты Это будет невеличкий. конус с самой шляпки. Сшивать можно как угодно, как хотите. Спасибо этому материалу. Он незаметно, даже если какие-то огрешности есть. Да, очень удобный. Да, так? Очень удобный. Угу. Главное, он держит форму. В целом мы можем обратно не только черный капелюшек роботы. А да, а, я делаю классические черные. Вообще можете... И коричневый, и красный, и зеленый, без разницы ваш вкус. Так, вот у меня все выходит. Призборили. Угу. И теперь нужно пришить той же ниткой, так Для, Для начала нужно... Нужно... мне сейчас я... Угу. выворачиваю, отрезали, выворачиваем, чтобы не видно было швов на лицевую сторону, так аккуратненько. Можно ножницами или какой-то спицей, или карандашом, так вот хорошенько до конца. Теперь пришиваем наш к этому кружочку. Можно и не использовать иголочек, не фиксировать. А так вручную просто прикладываем пальчиком, помогаем и шьем. Пришиваем. Трошечки зафіксувати. Все рівно не видно, як ми шиємо. Не видно. І ось така шляпка вже вона виглядає справжній капелюшок. А взагалі ми можемо декорувати будь-що. Так, у нас залишається вже одна хвилина, тож у нас вже майже готовий. Олена, давайте прикладемо до нашого гарбузика капелюшок, щоб ми бачили. Но это еще даже не конец. Угу. То -то Я вы... его прикладываю, угу. смотрите. Что залишилось? Да это очень коротко. мало чего. Это Есть глазки, такие для кукол продаются. Но вы можете, если нет в наличии таких, поменять это на любые круглые там, пуговицы. Или бисер, или, или все, что хотите. Прикрепляем это все. Клеим. Я делаю, можна или можна воспользоваться можна суперклеєм, клеєм пістолетом. І виходить вот така смішна мордочка. Ось така краса у нас вийшла, тож наші... так. давайте покажемо вже готову, у готовому варіанті, як вона буде виглядати. Да. Ось вот. вона. І будемо вже закінчувати. Ось таку красу можна створити дуже швидко, за 20 хвилин, і подарувати. Наступного вже тижня. Так. Олено, дякую, що ви нам розказали такі секрети невеличкі створення таких маленьких казкових героїв нашим глядачам. Я дякую, що ви були з нами. Створюйте, експериментуйте. Нам вже час прощатися. А для вас зараз вже наша рубрика, яка стала щотижневою. Тож беріть ручку, записуйте рецепт. До побачення.